27-28 апреля инвалиды труда четырех областей в городе Киеве проводили акции протеста. Акции протеста касались условий жизни, сложившихся на данной ситуации. Как мы все знаем, Кабинет министров заморозил социальные выплаты, перерасчеты, вернее, социальных выплат. Наши пенсии не осуществляются, поэтому люди оказались в таких условиях, когда дорожают медикаменты, дорожает жизнь им невозможно больше затягивать пояса, как это призывает нас правительство. Поэтому массу выступили возле Министерства социальной политики, были приглашены на переговоры за министром Иванкевичем Виктором Викторовичем, составили два протокола. Один протокол касается, что для голосования законопроекта под номером 4015 и размораживания социальных выплат, перерасчет социальных выплат. Второй протокол касается осуществления пенсий Надеемся, что эти протоколы будут соблюдаться. Почему? Потому что они очень нас хорошо знают, наших людей, наших активистов, что если они нас попытаются обмануть, мы опять же вывезем людей, людей активных, город Киев, и тогда будем принимать в самые радикальные меры, вплоть до голодовки. вступил в силу закон об объединении фондов, то есть фонда от из случаев профзаболеваний и фонда часовой траты противоздатности. Год уже, более года, как закон в полном объеме не вступил в силу. Он не вступил в силу в той части, где урезать, забрать и отнять. То есть вы знаете, что 10 раз уменьшились единовременные выплаты людей, которые уходят на регрессы. Вы знаете, что есть причина связь, то есть, то есть человек, который заболел, у него было про заболевание, и в связи с этим он умер, называется причина связь. Тоже были большие суммы, они в 8 раз уменьшились, и за счет этого появились большие деньги фонду. Это все делалось для того, чтобы можно было, видимо, более воровать и тому подобное. Но до, до сей поры в полном объеме не вступил в силу закон об объединении фондов. Почему? Потому что ответственные лица, это первые лица фондов, и фонда трехчасовой траты, и фонда от несчастных случаев делают саботаж, вставляют палки в колеса, находят где-то запятые, где-то еще какое что для того, чтобы этот фонд не вступил в силу, чтобы можно опять в ручном режиме воровать инвалидские деньги. Очень нравится в мутной водичке ловить рыбу, то есть воровать деньги. Поэтому было правление 29 февраля. Я как член правления фонда социального страхования заявил о том, что если, если в дальнейшем будет идти саботаж, если не будет приниматься, если будет в ручном режиме управляться фонд и вороваться деньги, мы выйдем все инвалиды труда для того, чтобы заблокировать офисы, киевские офисы тех, тех лиц, которые блокируют эти эти законы, которые не хотят принимать решения для того, чтобы можно было ворвать деньги. И 4 марта все-таки собралось правление, и члены правления, остальные работодателей, приняли повестку дня из 8 вопросов. Я не смог присутствовать 4 марта, потому что только приехал домой, и опять надо было ехать, и мне очень поздно сообщили об этом, но повестка дня была принята. Поэтому э, только все вместе, только все вместе мы сможем отстоять свои права, мы все вместе сможем не дать воровать этим ворюгам деньги, творить беспредел всеми людьми, которые всю жизнь свою создавали материальные благо, платили на, налоги, кормили эту всю братью, чиновничу, а теперь это братья на старости лет пытаются обворовать инвалидов, инвалидов ветеранов труда, пенсионеров. Пожалуйста, ребята, не стесняйтесь, подходите, поднимайте свои проблемы, говорите, пускай нас слышат. Нельзя стесняться, надо говорить. Мы сейчас уже дошли до такого места, что у нас, наверное, Уругвайчик, Колумбийчик, а ну кто там они там, они побогаче немножко нас, хотя мы жительница бывшей нашей страны, называется СССР еще. Сейчас, мужики, по сути, да, спасибо. По сути. Сейчас наша регрессия, она, вы мне извините, если на то пошло, она 30 рублей СССР стоит, хотя не было такой пенсии при СССР. Это СССР еще был. Мы сейчас отделились уже 25 лет. Живем, живем отдельно. Мы богатые, мы довольны, да, у нас все есть. Но все за деньги. Ну, спасибо, пожалуйста, но за 30 рублей мы прожить не можем. Ребята, ну поймите правильно, дети растут, в чем они где будут? Они должны наши долги отдать, которые сейчас занимают. Вы поймите правильно, если мы сейчас позволим вот так вот воровать, нашу страну обворовывать, мы доживем до крайности, потом не поправить ее. Я предлагаю одно из двух, або сейчас, або сейчас, сегодня нас примут. Куда? Решат это вопрос с нашей пенсией, нашими регрессами, с нашими политиками пускай решает вопрос. Или, или же, как нам сегодня предложили, я готов на голодовку. Но я по-другому предлагаю, не голодовка, как это Ляшко сказал на да? Нет, я тоже этого не хочу. Понимаете? И их надо просто уничтожать. Они на крови, в крови наших детей поднялись сюда в правительство. И, наша, наша, на, и наших детей, наших детей отцов, они же мучают, понимаете? Они нас убивают, они не дают нам ничего помочь детям. Наши дети растут в нищете сейчас. Поймите меня правильно. Нельзя позволить этому правительству вот так вот выживать. На нашей крови, на наших, крови наших детей, чтобы они наживались. Поймите нас правильно. Я не хочу вам сказать, что все давайте пойдем. Если кто со мной не согласен, пожалуйста, да. Все согласны. Извините, я не так сказал. Спасибо. Ребята, сейчас подошел чиновник, предложил мне, сформируется рабочая группа из там 6-7 человек, которые пойдут лидеры на приговоре. Надеемся, все-таки что с нами встретится министр соцполитики, услышим, что он нам предложит, какие нам даст гарантии, потому что пустые слова нас не устраивают. Нас устраивает железные гарантии и подпись человека, что он отвечает за свои слова. Поэтому пустых обещаний мы уже наелись. Мы вели переговоры и ведем переговоры в течение уже седьмого года. Очень опытные в этом. И знаем, как первые годы возили нас, водили, вернее, нас за нос, обманывали и тому подобное. Только в том случае, когда мы приехали в Киев, приняли радика, самые радикальные меры, объявили здесь на 19 этаже голодовку. С того момента только пошли сдвиги, пошли, начали к нам прислушиваться. И вы знаете, что кое-что как бы было достигнуто поэтому на пустые обещания, на пустые разговоры мы не пойдем и не купимся и просим вашей поддержки стоим до конца, не расходимся никуда будем стоять день, будем стоять два будем решать с вами, советоваться как нам дальше действовать и какие меры принимать да, в действительности мужчина сказал что видите, и та власть и нынешняя, и вновь пришедшая власть выставляет ребят, молодых парней наших сыновей для того, чтобы, скажем чтобы они не допускали нас, людей, которые их кормят, которые платят налоги, создают благо для того, чтобы они жили очень хорошо. Они отгородились вот ребятами, молодыми парнями. Но я думаю, они ребята умные, не, не поднимут на нас руку. Соответственно, мы на своих детей никогда руки не поднимем. Поэтому будем настойчиво ждать, требовать. Быдло должно стоять в стойле нас делают быдло и ставят стойло. Если мы промолчим, если мы не поднимем людей, нас поставят, они добьются своего. Нельзя молчать, нужно и народ подымать. Я думаю, это предупредительная пока забастовка. И я уверен, что если что-то будет проблемы, поднимется больше людей и приедут сюда, и разговор будет более нервный, более не такой спокойный. Нельзя молчать, иначе сделают быдло и поставят стойло. Вы знаете, что такое шахта? Шахта – это каторжные норы. Когда-то там пели, что от, от, но шахта – это каторжные норы. Сейчас наши дети, чтобы устроиться на шахту, должны платить, раньше бесплатно, сейчас платить, покупать себе место. Шахтеры, которые работают, молодые, вы были в Павлограде возле горы исполкома? Там уже два отделения положили шахтеров, ребят молодых берут на фронт и все. А здесь эти шакалы ездят, все. Вот тут что мы будем, это все пильки на грамота. Надо вот на таких плакатах написать фамилии чиновников, воровать их. Они, кто наворовал, они тут не живут. И идти под посольство Америки, Англии, и вот там стать и сказать, закройте им, пожалуйста, вот этим въезд и выгоните этих воров, потому что все деньги наши, они, то, что кровью потом, они туда везут. Я, я полагаю, а вот это, ну что мы? А их там живут все. Вы думаете, Акопян этот в Киеве живет, и собственность у него в Украине, они там за границей. Так что я предлагаю вот этот список этих людей, хотя бы десяток, сразу это подействует и идти туда, как этим посольствам стоять и обращаться к профсоюзам заграничным, чтобы тоже там вот этих воров наших немножко высвечивали и гнали оттуда. Добрый день. Я киевский журналист хотел выступить. Вас ограбили три раза. Первый раз вас ограбили, когда приватизировали ваши предприятия и всю энергетический комплекс. Мы, вот я как потребитель вот того, что вы производите, я добросовестно платил, но вас грабили, потому что у вас покупают продукцию по 500 гривен на сегодняшний день, нам продают по 5000. Если кто-то читал Карла Маркса, то за 1000%, там, там даже он не осмелился написать, что сделали, он написал, что за 300% капиталист готов продать маму. Первый раз при приватизации вас ограбили, второй раз, это я был журналистом бюро расследований газеты ⁇ Наша версия ⁇ мы расследовали отчуждение вашего имущества профсоюзами. Это санатории в Борзеле, я думаю, кто-то был там обязательно. Это санатории в Крыму, Симеиз. Это э, санатории в Одесской области. Это ваше имущество, из которого вы не получили ни все. И поэтому я вас очень прошу. Это имущество мы сберегаем, и оно ваше. Э, я как житель вот э, киевщины. И на сегодняшний день мы осваиваем Одессу. Вы от них требуете не только деньги, потому что эта земля наша, это земля ваша, эти санатории ваши. И не только вы там должны отдыхать, получать развитие, но и ваши дети. И я вас очень прошу, когда вы вернете к своему мэру Павлоград и так далее, вашу продукцию ждут в Одесской, Киевской области обычные люди не олигархи, не то, чтобы вам по телевизору показывают большие там э, большие энергетические комплексы. Обычные люди. До нас не доходит продукция. Поэтому э, просите их организовывать, активизировать торговлю и так далее. И это будут средства для того, чтобы э, появились, э, появились средства у вас вот в соответствии с законом. Мужики, я Николай Волынко, председатель независимого профсоюза горняков Донбасса. Вот мы, нас привела сюда беда. С одной стороны беда, что мы все регрессники. Я сам такой же, как и вы. В 82 году засыпала травма позвоночника. Ну, встал. Сейчас Защищаем свою родину. В октябре 2014 года 2014 года мы сделали заявление, обратились к президенту, председателю Верховной Рады, Камин и оценнику тогда о том, что надо все сделать, разобраться с теми которые воюют против Украины и одновременно получают регрессы, пособия и пенсии от Украины. Февраль месяц 2015 года на встрече с Яценюком, с Розенко, я им задал вопрос, а вам известны такие факты? Ну, надо было видеть выражение их лиц. Не, это нам неизвестно. Спрашивается. Выделяются деньги. Деньги туда уходят. А нам говорят, что нам нету, не хватает денег, чтобы повысить. Инфляция ж идет. И вот на прошлой неделе новоявленный министр, новоявленный вице-премьер вице заявили о том, что надо платить всем. Спрашивается, а им-то за что? За то, что они воюют против нас? Правильно? Ушли, захотели халявы. За что вам платить? Да, халява хорошая, очень у них хорошая. Они губы раскатали на длинные российские рубли. Войну позвали в наш дом. Я лично все потерял. Все, даже могилы своих родителей не могу приехать, проведать. В Херсон? Поедем мы в Херсон. Не переживай. Накида, все да, ясно, мужики. Нам надо добиться, чтобы у нас все было нормально. Если мы здесь добьемся, что нормально, вот те увидят, что ихняя халява намного хуже. Так что... Тримаємось хлопці, бо ми того варті. Слава українець! Справа в тому, що я з е, Західного регіону України, але так сталося, я е, їздив добровольцем. за Крив, е, криворосний батальйон. Там шахтерів багато бачив. Я хлопці всі бойовий і духом, і тілом. Та влада, яка прийшла. На крові наших бійців. Вона не розуміє поки що, що всьому є відверти е зворотній виклик. Тому вс не, ці всі гроші, ці всі майно, які вкрадені, мають бути повернені. Але не таким чином. Ми вже два роки боремося, боремо за те, що мирно. Просимо, ми наняли цих людей на роботу, щоб вивезти країну з кризи, поставити на ноги державу. Але рух йде в зворотню, в зворотню сторону. Тому я, я би хотів такі речі, бачу, те, що я бачу сьогодні, великої кількості і шахтери, і добровольці, і аточники. Ці хлопці тут стоять не для того, щоб вони на руку підняти. Ні. Їх наняли за ваші ж кошти, за наші кошти. І вони так само будуть е, працювати. Підприємства всі належать, великі підприємства належать державним можновладцям. Вони налоги не платять. Платимо тільки ми. За 2015 рік з України мали вже вивезені 17 мільярдів доларів. І ця Європа на цьому кохається. Нас держава багата. Вона заробляє, нам не треба європейські і гроші. Просто нам треба давати можливість красти. А щоб цього не було, нам треба по максимуму об'єднатися і шахтери, і лісовики, і кар'єрщики. Вони всі об'єднані. Мають стати пліч-опліч і е, е, утримати державу. Державних можна влаців, кулаки, кулаків, що вони бачили, не можна за наші ж кошти не ставити на каліні. Вони наймані працівники, вони мають служити народу України. Слава Україні! Доброго дня, шахтарі брати! Я що хочу сказати за владу? У нас влада з року в рік, одним і тим займається, крадуть. Брешуть, вони вже брехню по брехні йдуть. Вони вже не можуть відлічити від реальності, що відбувається в нас у державі. У них одна, одна задача взяти, збагатитися і, і жити там десь за рубежом, не в нас. Вони нам кажуть, що Європа, їм Європа нужна, нам не нужна Європа. Що я хочу сказати Іменно якраз про саму владу. У нас Петропавловка – районний центр Дніпропетровської області, так Так от наша нинішня влада зруйнувала медицину повністю, в Петропавлівці. І коли розмовляють з ними, вони кажуть, а в нас все добре, а виясняється, чого це так добре? Бо ніхто не жалується, не требує з них. От це якраз касається нас усіх, що які ми байдужі самі до себе, до свого життя. Надо добиватися всього цього, не стоять, не ждати, а йти вимагати від влади. Так само хочеться сказати за роблять, які в зоні АТО воювали, захищали свободу чиновників ворів. Так? Тепер вони не можуть доказати, що вони там воювали. Посвідчення не можуть їм навіть давати. Це взагалі страшне. Влада не хоче взагалі слухати народ. Як народ живе. Одним хочу одне побажання сказати. Треба об'єднуватись нам, побільше об'єднуватись і вимагати від влади. Не треба боятися. Вони будуть нас боятися. 28 апреля в місті Київ у Міністерства соціальної політики і у здання Кабінету міністрів состоялась акція протесту. Конфедерации свободных профсоюзов Украины, независимого профсоюза горняков Украины по четырем основным вопросам. Первый вопрос – это отмена налога на пенсии. Если вы знаете, что по этому вопросу мы уже достигли определенного прогресса, принято Кабинетом министров постановление об отмене налога на пенсии, осталось Верховной радио утвердить, и этот позорный, Налог, этот унизительный налог будет отменен в Украине. Это уже победа наших профсоюзов. Кроме того, у нас было требование о непринятии этого Рабского трудового кодекса, который рассматривается в Верховной Раде, где предусматривается ну, по большому счету, уничтожение профсоюза. То есть не обязательно профсоюз на предприятии, не обязательно коллективный договор на предприятии, собственник имеет право увольнять рабочего без согласия профсоюзной организации. То есть понравился рабочий, работаешь, не понравились некрасивые глаза, ты не работаешь. Рабочий полностью бесправный и некому его даже пожаловаться при этом. Ну, кроме судебных органов, в которых, в общем-то, у нас э, судебная система работает с очень большими издержками и задержками. Поэтому только профсоюз может в этом вопросе оперативно влиять на ситуацию. Кроме того был серьезный вопрос, серьезный вопрос о недовольстве и возражениях в профсоюзов, профсоюзов намерениях сократить льготный список 1 и 2 профессий, дающих право выхода на пенсию. Конкретно у нас для шахтеров, где со 183 профессий в льготном списке хотят оставить порядка 70-80 профессий. 100 профессий льготников, которые сейчас работают на шахте, вплоть до горного мастера даже, на некоторых участках, будут выкинуты из льготного списка. В общем-то непонятная ситуация, что горные мастера, там, допустим, начальники смен, руководители, не, не, работники, не работники угольного предприятия, так рассуждает государство. Нам это непонятно. Кроме того, такая же ситуация и по другим отраслям промышленности, и по медикам, тоже и по авиаторам, которые были тоже на митинге протеста. Мы возмущены такой политикой правительства, но в общем-то антинародной правительственной политикой. Об этом говорилось на митинге, об этом кричали и у Министерства труда и социальной политики, и у кабинетов министров Украины. Также был вопрос о необходимости перерасчета пенсии, об индексации регрессных, регрессных ИКСКов, что сейчас не проводится. Те, кто сейчас получает регресс, им насчитывается сумма по одной и той же профессии, по одному и тому же заболеванию больше, чем, допустим, 10-15 лет назад, потому что те начисленные регрессы не индексируются и просто нивелируются на нет, что человек, в общем-то, не может, получив заболевание, нормально получить медикаментозное лечение, поехать в санаторий-профилакторий и подлечиться, потому что на шахте теряется здоровье серьезно, средняя продолжительность жизни, жизни шахтера 55 лет. Об этом наше правительство не думает. Кроме того, также очень серьезный вопрос, что продолжается антинародная политика, повторяю, правительство в том, что наш уголь, наша электроэнергия украинская никому не нужна. В то же время, когда в других странах импортируется уголь, импортируется электроэнергия, закупается электроэнергия в России, составляются контракты на покупку электроэнергии в Польше. А что же мы, украинские производители, непонятна нам правительственная политика. Говорили мы этом на митинге. Очень было много возмущений. Прошлись мы по Крещатику большой колонной порядка двух тысяч человек, может быть даже больше. Было на митинге, было в этой колонне. Еще раз повторюсь, что это не только горняки, это были и медики, и учителя, и металлурги, другие профессии, другие представители наших профессий. И все возмущены одним что так дальше жить нельзя. Если наше правительство не повернется лицом, то я не знаю, что будет, потому что у нас были в колонии также и представители, участники АТО, которые более радикально настроены. И если наш гнев шахтерский и участников АТО соединится вместе, и если нас поддержат представители других профессий, я думаю, что не усидеть в, общем -то, в креслах тем взорвавшимся руководителям, которые не думают о народе, а думают только об обогащении. На веки залишиться в памяти народу 600-километровый пиший похід шахтарів Західного Донбасу на Киев у травні-червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії, занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою tv.ravlik.ukr.net або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей, шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захід трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, Вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах Шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї.